Всем привет, с вами Хэштег Ты, и сегодня мы начинаем играть в Cats. Блин, ну ладно, сейчас мы, выберем имя, и тогда я вам скажу само название игры. Я эту игру только что скачал, вот минут назад. И все мне говорят, что эта игра прикольная, скачай, все в нее рубятся. Так что, давайте так. Если мне хочется ответить, просто нажимаю, да? Не работает. Мой любимый ник Гиш. Это будет мое имя. И тогда Кэс. Блин, да... Ай, давай быстрее. Google по игры. Так, да. Эта игра, я думаю, прикольная. И нам понравится, я думаю. Так, сейчас. Вот это такое. Так. Так, Cats. Clash. Ай, ну как вот. Да пофиг. Ух ты. Офигеть. Ух ты, смотришь мировой чемпионат, да? Мечтаешь когда-нибудь принять участие, да? Я знаю, что пропустил твой день рождения, но лучше поздно. Чем никогда. Окей. А чё, с днем рождения Гейнса? О, чего хмуришься? Не рад видеть своего дядю Томми? Тони? Извини, что не был рядом все эти годы. Я задолжал серьезным людям, и мне пришлось залезть на дно. Нормально ты, дядя. Спасибо, Тони. Ну ладно, открывай контейнер. Вау! Машинка? Поздравляю с твоей первой боевой машиной. Спасибо. Давай установим ракетницу. Ой, чё, фу. Я выиграл серию побед. Потому что победил. Отлично начало карьеры. Уху! Сбрось свой первый ящик с деталями, они тебе пригодятся. Очень пригодятся. Прикольно. Да, ящики с деталями хорошо запечатаны, и на них открытие нужно время. Окей, ну давай бесплатно откроем. Обычно нажми, чтобы открыть. О, дрель. КТ. Китница еще одна. Планыра. И 200 этих сразу. Собрать награду. Отличный улов. Продолжай побежать в быстрых боях и получай ящик. Загляни в гараж и попробуй к нему новых деталей. Окей. Не хочу. Нет. Что нормально. Еще получить какие-то колесики. Или лучше, стоп, если вы 13, а у это 50, так лучше, я думаю, эту. Чтобы у меня будет 9, а если выберу, вот, например, вот эту. 9 тоже будет, да? 9. А если Дейль? О, вот это вообще куплю. Вот это не надо. Мне колесико не надо. Колесико. Еще колесико. Вот так. Не, вот это. Нет. Скоро будет. Вот, все. Подожди, мне еще для тебя. Возьми эту ответ, она машина отсюда. Такую ответ. Ребят, ну, пишите в комментариях, какую вы хотели, а я бы выбрал вот эту вот.
хочу сюда, например. Выглядит отлично. Жду не дождусь увидеть твою машину в бою. Ну, я не хочу наклейку. Не, наклейку я не хочу, чтобы здесь была. Ну, ладно, окей. Быстрый бой. Окей, давайте быстрый бой. Гинвис и Вейд. Ну, давайте. Эй! No! Кто же выиграл? Ай, фу! Воу! Он просто слева наверх. Он просто слева наверх. Ой, фу. Ладно, еще раз, давайте. Побед. Ну, офигеть его. Я же говорю, хорошая машина, она теперь просто покачивалась. 2 раза подряд вообще. Мне она понравилась. Можешь попасть в телевизор в канале. Я записал для тебя первый этап чемпионата. Ну, окей. Как? Сомневаюсь, что тебе все получится и станешь звездой. Не сомневаюсь. Давайте вернемся к этому дальше. Только до 15 минут. Офигеть. Давайте в битву, я не знаю. Погоди. Что там? Ну, я думаю, поиграем. Да. Все. Уху. Блин, куда ты сверхлишь-то? Надо вот вместо этого, блин, я его ни разу еще не нанес удар. Не. Окей. Ну, да, yes. А, это все, что он может, да? Симон, нормально. 3 победы уже. О, вы выиграно боев 3, вы мгновенно перешли на этот этап. Ну, говорю, короче... О, тебя завершил. На второй, окей, спасибо. Вот, какую наклейку выберем? Давайте вот это. Я хотел вот эту деталь сюда. Вот это вот. А это что, будет такое же? Вот это... Нет. Блин. А, где-то колесо так что было. Не. Так, где-то колесо. О, наклейка. Так, что, где-то... Вот. Так? Она повышает, но она мало скоростной. Не знаю. А если нет что-то? Меньше. Ой, ну нафиг. А так? Нет, где-то вот маленькая, ну да. И тогда вот это лучше влить сюда, да. Вот, и теперь она стоит хотя бы 20. Давайте все в нее вольем, просто все вот прям. Вот все почти охотно, все почти. Вот. Нет, все хорошо, все а у нас... Ну, короче, все, давайте еще один бой. Ну, короче, давайте для ящиков, а потом уже будем, да. Ух, как он хорошо-то гасит. Офигеть. Я думаю... Ну, вот, давайте...
Здесь против здоровья. Стоять. Кто просто выиграет? Вот прикольно. Ну, кто-то, я думаю, должен выиграть. Да. Ага. Ну давай, давай. Эй, как? Как у меня так? Давай, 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 гаси его, гаси, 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 гаси. Ох, молодец. Так, необходимо для моего повышения. Ну окей, давайте тоже будем стоять. Вот так. Да, хорошая у тебя машина была. Давай, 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 давай. Я, короче, просто надо вместо вот этого поставить какое-нибудь другое. Ну не, сейчас я выиграю. Сейчас, когда мы сейчас выйдем, просто все тогда. Ну я выиграю, конечно. 22 и 9. Офигеть. Так, ну за что? Что он с тобой, и мы еще... Выиграли наши... Ну, короче, ребят, мне эта игра понравилась. Если вам игра понравилась, то, как сказать... Если вам игра понравилась, ставьте лайки, подписывайтесь. Если хотите быть в курсе этой игры и моего канала, рядом с подписываться, нажимайте на колокольчик. С вами был Хэштег 4. Увидимся в следующем